Друзья, смотрите, вот эти вертолетики, вы видите, да, вот здесь случайно, вот здесь нашли этот вертолетик, да. Короче говоря, в августе месяце выиграли X7 с аукциона за 110 миллионов вон, 80 тысяч баксов. Мы его здесь выиграли в Корее, купили. Блин, я бы сказал, даже чуть не дешевле рыночной цены купили с аукциона. Но суть в чем? Суть в том, что этот X7 приехал с двумя такими вертолетиками. Вот здесь был стоял и вот здесь, да? То есть и хозяин радовался, и я радовался. Но на самом деле это прикольный вертолетик. Крутится вот на печке, да? Вообще прикольно. И потом на следующий день звонит хозяин и просит, чтобы мы ему эти вертолетики отправили почтой. То есть до такой степени мелочный попался, да, вот продал X7 за 80 тысяч долларов и за 25 тысяч вон, которые стоят в рублях 1000 рублей, 1500 рублей, он просит вернуть обратно почтой. Там хозяин, вот этот, кто купил X7 клиент, он какого фига мои вертолетики хочет забрать, не отправляй, Руслан, туда-сюда, там поднял жесткий кипиш. Но ситуация сама была смешная для меня и для человека, который купил этот X7. До такой степени мелочный человек попался из-за этих вертолетиков, да.